Привет, друзья! Сегодня на ремонте автомобиль ВАЗ-2112. В задней подвеске данного автомобиля появился стук и скрежет. Осмотрев, обнаружили потекшую стойку. Будем менять ее на новую. Также будут меняться пружины, так как старые уже подустали. Для начала прошлись ВДшкой. Сняли обшивку, ослабляем гайки. Донкратим автомобиль, ставим упоры. Сняли колеса, поддонкрачиваем балку. Откручиваем гайку крепления стойки. Откручиваем нижнее крепление стойки, приспускаем донкрат, вынимаем стойку. Аналогично поступаем со второй стойкой. Разбираем стойку. Пыльник целый, будем оставлять. Отбойник тоже целый, тоже его оставим. Стойка потекла, будем ее менять на новую. На второй стойке также пыльник и отбойник целый, их оставляем. Верхние опоры меняем на новые.
Новые стойки. Новые пружины. Пружины стандартные. По сравнению со старой пружиной, новые чуть подлиннее. Прокачиваем новую стойку. И так делаем раз 5. Для более удобного монтажа сняли верхние полки. Собрали стойку. Резиновое кольцо зафиксировали изолентой. В качестве направляющей будет удлинитель. Вставляем стойку. Направляющий попадаем в отверстие стакана. Закрутили стойку, накидываем колесо и потихоньку опускаем домкрат. Закручиваем верхнюю гайку. Все остальное закручиваем в обратном порядке.